приветствую. Ханкай 6.0. Обращение. Какой-то появляется шум под маховиком. Мотор глохнет, не заводится, не тянет. Ну, что-то такое. Я заводить не стал. Сейчас вот тут она вся в масле. То ли здесь бензин пролился, карбюратор или еще что. Сейчас будем разбираться. Так, стартер собрал, маховик поставил, все сделал. Наверное, протяжку делали. Коробку, заглушку не с той стороны поставили. Отправим. Пусть будет как должно быть. Ну и будем пробовать. Тут все печально. Так, будем разбирать мотор. Там какой-то скрежет есть. Что же было, посмотрим. Что было до, что было после. Вскрытие покажет. Вот эти песок. Это вот песок. Столько грязи в движке я не видел. Смотрите. Это нехватка масла. Здесь должно бежать. Рассыпалось. Тут столько грязи, я ее даже мыть не буду. Принесу, покажу хозяину мотора. На сегодня я делать здесь ничего не буду. Вот. В движке столько грязи не должно быть. Просто не должно быть ее столько здесь. В общем, у меня слов нет. Одни эмоции. Хозяин мотор, в принципе, спокойно. Ничего не этот. Он единственное прошел. Это гарантия или? Я говорю, разберем, будем смотреть, что у вас там случилось. Вот я сейчас разобрал. Еще раз повторюсь, все соберу. Отнесу ему, покажу наглядно, что у него тут творится. И будем думать, в какую сторону у нас разговор пойдет. Если человек адекватный, это признает,
тут процент 95 я могу сказать, что вина ихняя. Такого грязища здесь просто не должно быть в моторе. Вот. Кто того что не говорил, что его просто здесь не должно быть. Ничего. Так. Что ж, все почистил. Все почистил. Все помыл. Все чисто. Все блестит. Цилиндр оставляем родную. Поршня оставляем родную. Кольца тоже родную. В общем, меняемый здесь коленвал. Коленвал целиком в сборе. Эти подшипники, возможно, и можно было оставить, но все-таки здесь было сухо. Из-за этого уж меняем целиком, чтобы потом в дальнейшем проблем с ним не было. Меняем мы здесь подшипник шатуна пальца. Да? Так. Все. Остается закрыть крышку цилиндра блока. Так, я хотел, не хотел я снимать крышку цилиндра блока, но пришлось. В принципе, прокладка вышла нормально, не порвалась, потому что мотор работал. Не скажу, что мотор не работал. Когда иголчатый подшипник рассыпалась, подшипник шатуна, скажем, куски попали сюда, и вот здесь вот торчал кусок. Я его достать никак не мог, после этого снял, все здесь обработал, все сейчас четко можно и установить.
работает так. Часик другой. Будем смотреть, что будет твориться. В общем, работает четко. Так, свечка стоит не родная, наша отечественная, да? Было у меня в моем практике такое. Катушка сгорела. Одна катушка сгорела, вторая катушка сгорела с такой свечой. В чем была проблема, не знаю, возможно катушки были, возможно причина была свеча, да? После того, как поменяли свечку, то, что пишет производитель, либо родной китайский, либо вот инжиковский ставим уж, у нее все пошло. Но я все-таки больше, вот сейчас вспомнил я про это. Я сейчас просто мотор хочу погонять, часок, да, после сборки. Я думаю, чтобы она у меня не сгорела, катушка эта. Поменяю я сейчас свечку, поставлю инжиковскую. Когда буду мотор отдавать хозяину мотора, скажу про этот случай. Хозяин мотора пускай думает, что ему сделать. На этой свече ему или все-таки поставить родную свечку. Да? Свечка. Катушки тоже стоят денег. В минус я работать себе не хочу. Скажу я вам так. С того, что полчаса на моей свечке поработает, свеча от этого сильно не пострадает. Но я уже буду уверен, что катушка не сгорит. Погнали дальше. Так, ну что ж, все, мотор завелся, поработал. Примерно часик, все нормально, все четко. Поменяли, значит, коленвал. Она была в сборе, то есть верхний и нижний подшипник и шатун. А подшипник пальца поменяли уже заодно. Раз разобрали, да. Ну, он такой подозрительный уж. Желательно ее не оставить, ладно. За этим уж как бы не осталось, все поменял. Потом по свечи. Свечка здесь стоит вот такая вот. Это наш отечественный, российский. Я все-таки поставил свою свечку BR7HS. И с ним поработал он часик.
Хозяин мотора сказал, вот тут, что бензин есть, на нем не работал. В принципе, масло, бензин разбавлен, но я не стал опять-таки рисковать. Соединил я здесь обкаточная смесь, свой бак, и на нем он у меня поработал часик. А этот, уже хозяин мотора только знает, что было с мотором именно. Я могу просто предполагать. Очень похоже на утопленника. Ну, может, просто был масляное голодание. Везде песка полно тоже. Не знаю. Ладно. Как говорится, об этом знает только Всевышний и хозяин мотора. Тот был очевидцем, что там было именно. Как-то так. Всем всего хорошего. До новых встреч.